Запомните ли вы, что видели мы летом? Мой ангел, помните ли вы ту лошадь дохлую под ярким белым светом среди рыжеющей травы? Полуистлевшая она, раздвинув ноги, подобно девке площадной, бесстыдно брюхом вверх лежала на дороге, зловонной выделяя гной. А солнце эту гниль палило с небосвода, чтобы остатки сжечь дотла, чтоб слитая в одном единая природа благословенным приняла. Не в небо щерились уже куски скелета, большим подобные цветам. От смрада на лугу в душистом зное лета едва не стало дурно вам. Спеша на пиршество, жужжащей тучей мухи над мерзкой грудою велись, и черви ползали, и копошились в брюхе, как черная густая слизь. Все это двигалось, вздымалось и блестело, как будто вдруг оживлено росло и двигалось чудовищное тело, дыхание смутного полно. И этот мир струил таинственные звуки, как ветер, как бегущий вал, как будто сеятель, подъемля плавно руки над нивой зерна развивал. То мерзкий хаос был, лишенный форм и линий, как первый очерк, как пятно, где взор художника провидец там богини, готовой лечь